Отлично. Рэди? Да. Пойдем. Мы тут это проснулись. Ничего. Доброе утро, 2-2-1. Доброе утро, да. Поехали. Блэкпинк. Блэкпинк. А что, вы смотрим? Да. А, не вижу ничего, ой. Очки забыли. Блин, какая. Блин, мне не нравится больше, чем предыдущая. Чем среди Гага? Я это даже не помню, как это. Блин, Харяга. 4. Харяга 4, да. Блин. Жалко. Все время танцуй. Танцуй. Блин, она звучит как американская песенка детская. Да. Она прикольная. Но она звучит как вселенская песня. Да. Голосом Розы. Нет, ну, кстати, здесь вообще это нехорошо. Прям очень нехорошо. Короче, танцы четверых. Я не буду зеленый краситься, нет. Ты парик. Я знаю. Но я-то парик не куплю. Зеленка. Ё-моё. Сколько у вас цветов волос. Да, она что-то какая-то одинаковая очень. Да, пока что, да. Это походу, я да. Я очень не нужна, если так не припевать. Слова очень много. Реально? Да, ну ладно, наконец-то. Да. Ой, твою мать. Я бы не поняла, что это Лиса, да? Ладно, у Слима хоть слова здесь есть какие-то, да. А не какой-то в боли знаку. Ой. Да, да. Они просто слишком софт такие. Блин, это все? Зацел? Ну, странно звучит, как американская песенка Селены Гомес. Мне припева не хватило. Припева реально нет, типа... Он звучит как... Нет, может быть, будет какой-нибудь ремикс с этими, с басами. Он звучит как прикорс. Прикорс и припев. Партия лисы. Партия лисы. Партия лисы, это, конечно, и партия Селены. И вся Селена. Вся Селена и лиса. Вот они прям затащили что-то. Мы посмотрели. Да. Ну, в принципе, круто. Звучит как песня хорошая. Такая нормальная. А стеджи будут? Американ сонг. Мы пошли спать. Да, да. Американ сонг. Селюка. Ой. Все, все. Все. Спасибо. Пока. Да, что-то пизду на хуй. Я все. Миджа.